Но набросились в основном, я считаю, на Коржакова, потому что в данном случае он как бы наиболее близкий человек к президенту. И естественно, что если какие-то взгляды Коржакова не совпадают с той группой, которая пришла на сегодня, то это типичная борьба за власть. Поэтому средства массовой информации... В данном случае они у власти, и они используют это, как хотят. А цивилизованно это или не цивилизованно, но, наверное, Америка в 1932 году где-то тоже пережила такое же. Я думаю, что мы говорим о демократии. Я думаю, что это как бы, наверное, болезнь того времени, в котором мы находимся. И все-таки все, что катаклизма происходит в России, если в других странах это происходило по 200 лет, то у нас происходит в течение 5-6 и не может быть не без изъяна. Поэтому я, например, давно не смотрю телевизор, не читаю газеты, тем более о себе. Когда мне говорят о себе, я говорю, это мимо меня, я делаю свое дело.